Дорогие друзья, рад вас приветствовать. С вами Макс Печнов. И помните, я как-то вам показывал беседку свою, делал обзор на нее. Вот мы сейчас на ней находимся внутри. И говорил, что буду переносить камины и менять кассету каминную. Камин стоял раньше вот в этом месте. Вот эта вся стена была зашита сеткой габионом и наполнена камнями. Часть. Камин. На видео, конечно, здесь вам бликует все, к сожалению. У меня картинка более красивая получается от огня. Вот, это самый первый камин. Называется гриль-камин. Он создан для того, чтобы от него греться, на нем жарить какое-либо мясо, точнее не мясо, а какой-либо продукт. Это может быть что угодно: овощи, мясо, фрукты, рыба там и так далее. Вот. И, ну, как иметь его как декор вот такой тоже на террасе у себя. Вещь универсальная. За время использования были выявлены некоторые ошибки при, так сказать, планировании и производстве этого гриль-камина. Это был самый первый. Ну и, соответственно, я его ставил, как всегда, у себя, потому что не хочу, чтобы потом говорили, что я тут что-то не додумал. Я лучше у себя ошибусь, а потом кому-либо будет предложено уже готовое изделие. Вот, но именно с этим камином у нас была ситуация такая. Я, в принципе, не хотел вообще их ставить на поток, то есть не было такого желания. Вот, и потом уже друзья, которые приходили сюда, видя в действии его, говорят: Макс, надо тебе его предлагать, потому что вещь классная, и почему бы и нет. Если у тебя получится это реализовать качественно и за разумные деньги, то выставляй людям, кому надо, тот возьмет, ему понравится и тоже будет доволен, как и мы, говорит, и ты, и так далее. Вот. Смысл такой. Так как это первый камин, в нем было несколько ошибок. Во-первых, вот смотрите. Видите такое небольшое темное пятно на камнях? Вот оно. Это за несколько лет появилась вот эта подкопченость. Почему? Потому что на выходе, я, наверное, не смогу показать, вот там нет языка. Ну, точнее, языка того, который будет именно справляться с должной тягой во время того, пока камин еще холодный. То есть он подымливает иногда во время растопки. Вот. И вот за несколько лет образовалось вот такое пятнышко. Это первая была проблема, которая уже решена на серийных каминах. Вот. Вторая проблема — это то, что не была учтена до конца нагрузка сетки. Сейчас я вам ее попробую продемонстрировать. Тут на камере, наверное, не видно. Но смысл в том, что вот здесь имеется такой горб. То есть она сюда немножко вышла, может быть, сантиметра на 2, на 3. Почему так получилось? Потому что не думали, что настолько сильно камни выдавят, будут садиться и выдавят сюда сетку. Вот, и получится вот такой горб. Просто не могли это учесть, потому что не знали, что так получится. Вот видите, сверху камней вот здесь не хватает. Они как раз просели вот сюда со временем, ушли. И мы сюда даже не добавляли, потому что уже поняли, что будем это переделывать. То есть у меня в планах, вот опять же сейчас назад, в планах вот это все разобрать, для того, чтобы часть зашить блокхаусом, здесь оставить нишу, кассету с гриль-камином, габионом. Вот. Потому что здесь будет место отдыха, которое уже не нуждается в должном таком большом проветривании. То есть из-за того, что мы планировали здесь купель вот эту, мы из-за этого ставили вот эту стенку, которая проветривается очень хорошо, чтобы здесь не было сырости. Вот. Так как сейчас будем переделывать, здесь будем вот это место зашивать. И вот, задняя сторона, там она сейчас еще не сделана, тоже будет зашиваться. То есть останется вот здесь вот так вот, как на наших готовых сейчас гриль-каминах, как на террасах, вот, которые на выставках. Такая будет
ниша, да, вот такая вот кассета. Наполнена камнями. Вот. Часть осталась вот еще. Это тоже будет разбираться. И в этот раз я уже вам хочу продемонстрировать часть выполненной работы. То есть разобрали стенку. В данном случае уже установлено основание. И пока специально на этом этапе я хочу продемонстрировать, как это все выглядит. Основание выполнено с стали толщиной 5 мм. В нем уже нанесены все монтажные отверстия с резьбовыми соединениями. В данном случае, вы видите, уже накручены все болты, которые будут крепить часть дальше, вот эту монтажную всю сетку габионную, основание и так далее. Вот. И в данном случае это установлено все на сваях. На сваях, так, сваи это у нас 108, их 3 штуки. По классической схеме их ставят обычно 4, но в данном случае 4 установить было невозможно, их поставили 3. Но таким образом, чтобы, вот, обратите внимание, там стоят упоры, чтобы нагрузка была распределена равномерно. Сваи приобретаются у компании «Хорошая свая». В Великом Новгороде это единственные крупные оптовики, насколько мы знаем про них. И мы у них приобретаем все время сваи. Вот получается, сейчас фундамент стоит для камина. Далее будет установлена вот эта часть, на которой стоит каминная топка. Потом на каминную топку дымоходная часть вытяжная. И вот там все элементы, которые для внутренней части камина. Вот. Тут у нас, сейчас я назад отойду, получается, будет перемещен дымоход. То есть отверстие у нас было раньше в этой части, теперь оно будет здесь. Там его закроют. Благо позволяет это сделать кровля. Вот. Ну, я думаю, сейчас вам не интересно будет смотреть, как это будет собираться, а будем показывать вам уже готовые элементы. Так, и на основании первое, что у нас идет, это П-образная вот такая вот конструкция с профиля, на которую устанавливается каминная топка. Для этого потребуются ключики на 13, чтобы закрутить 8 болтиков, в основании в котором уже присутствует с другой стороны резьба. Вот так вот примерно. Она такой формы для того, чтобы можно было вовнутрь потом смонтировать нишу под дрова. Так, теперь у нас установлена сама топка с частью дымохода. Вот примерно вот так это получается. Топка выполнена из стали толщиной 5 мм. У нее идут ребра жесткости по периметру. Очень конструкция надежная получается. Тот камин, который у меня был в самом начале тестовый, пробный, он отслужил более 3 лет. Когда его сняли, разобрали, у него было еще достаточно рабочее состояние. Вот, примерно получается вот такая вот конструкция. Будем продолжать дальше. Так. У нас уже установлена сетка. Основная сетка, которая идет с лицевой части. Также установлена часть, которая идет под дровницу. Для этого нужен инструмент ключ на 17. Вот они, крепежи. Там все очень просто на самом деле. И в данном моменте хотелось бы вам объяснить тонкость, в чем заключается. Это вот после того, как установлена
нижняя часть каркаса сеточного, нужно установить заднюю часть. Но, ну, то есть задняя часть сетки. Но лучше сделать это чуть позже. Сначала положить первую закладку камней вот в эти места и вот в эти. А потом уже установить непосредственно заднюю часть сетки. После этого надо будет приступить к монтажу стяжек, которые стягивают каркас. Вот здесь для них есть специальные отверстия где-то. Вот на вот этих хоть гранях есть отверстия. На дымоходе вот, соответственно, здесь специально приваренное кольцо. Вот. И после этого идет уже закладка полностью камней до самого верха. На этом, ну вот первая закладка сейчас осуществлена уже. Это тот старт, который я бы всем рекомендовал бы делать. То есть при отсутствии задней стенки сначала заложить камни вот таким образом. Закладывать стоит с учетом того, что ячья получается 200 на 50 миллиметров. То есть фракцию подбирать соответствующую. Далее будет здесь установлена задняя стенка, и все камни будут уже непосредственно засыпаться через верхнюю часть. Вот. Тут надо это делать аккуратно, чтобы лишний раз не испортить камин. Вот. Камни использовались в данном случае с карьера, привезенные КАМАЗом, 12 кубов. Закладка камней идет в камин примерно 2 тонны плюс-минус, в зависимости от плотности камней и плотности укладки. Вот, получается вот в таком виде все. В дальнейшем будет установлена задняя стенка, потом будут стяжки из оцинкованной проволоки и закладка камней под самый верх с установкой дымохода. Все, ждем второй части. Всем пока.